Аллилуйя, слава нашему Господу. Слава ему, аллилуйя. аллилуйя. Рады вас сегодня видеть в Доме Божьем. Слава Богу, мы сегодня собрались. Аллилуйя в церкви, в церкви Иисуса Христа. И мы верим, и мы знаем, что Господь Иисус с нами. Слава Богу, аллилуйя. Слава нашему Богу. Рад каждого сегодня видеть. Рад того, кто сегодня первый раз пришел то гости, мы вас очень рады видеть. Слава Богу, слава Богу, что мы собрались вместе, что мы сегодня можем прославлять нашего Бога, сегодня можем поклониться нашему. Это благодать, это милость Божья, Аллилуйя. И мы знаем, что самое главное, что Иисус Христос, Господь, сегодня здесь, на этом месте, Духом Своим Святым. Аллилуйя. И перед первой молитвой я хотел бы зачитать Слово Божье. Давайте с вами откроем Библию, Слово Божье. Давайте откроем с вами Псалом 5. И прочитаем с вами 12-13 стих. Последний, заканчивающий. Стихи этого пятого псалма. Мы с вами сейчас прочитаем. Аллилуйя. И возрадуются все, уповающие на тебя. Вечно будут ликовать, и ты будешь покровительствовать им. И будут хвалиться тобою, любящее имя Твое. Ибо ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, как щитом венчаешь его. Аллилуйя! Прекрасные слова Псал Пес Давид поет. И здесь я хотел бы посмотреть с вами. И здесь первые слова. И возрадуются все, уповающие на кого? На Господа. Аллилуйя! И мы сегодня также с вами возрадуемся. Я верю, Господь, что сегодня будут радостные лица. Даже у кого-то, если есть грусть, если есть печаль, мы верим, что Господь наше упование, что Господь наш утешитель. Он Духом Своим утешает нас. И Он говорит, не бойся, дитя, я с тобой. Мы все знаем это местописание, где говорит Господь Бог в своем слове, что если даже и мать оставит, я не оставлю тебя. И мы верим в это, и мы должны понимать, и каждый из нас это верит и знает, что Господь упование нашим. И какие бы ни были сложные ситуации или хорошие ситуации, мы должны славить мы должны прославлять нашего Господа, потому что все от Него, все им сотворено. И все для Него, для нашего Господа. Так и мы с вами пришли прославить нашего Господа, возрадоваться вместе с братьями, с сестрами. Мы сегодня будем возрадуемся, если у кого-то есть свидетельство. Это благословение, это благодать Божья, это милость Божья. Еще раз Бог показывает, что Он живой, что Он действует в нашей жизни. Я думаю, у каждого есть. У каждого есть на протяжении недели. Не было такого, что Господь бы показал свою силу, свою милость, свою любовь. Аллилуйя. Слава нашему Богу. И также говорит Господь... Ибо ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, как щитом, венчаешь его. Аллилуйя, Аллилуйя, Господь Бог благословляет, благослов... благословляет и ставит свою защиту на каждом из нас. Кто уповает на него, мы должны понимать и верить тому, что Господь защита моя. И мне ничто не приключится, где б я не был. Он всегда со мной, Он всегда рядом. Аллилуйя. Слава нашему Богу. А сейчас давайте поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве. Аллилуйя. Аллилуйя.